Вкусного всем! Соус Равигот теплый классический. Леонский рецепт классического Равигот Шуд, горячего соуса для теплых салатов. Равигот один из популярнейших соусов в Европе. Чаще всего его делают на основе майонеза. И мы еще вернемся к этому варианту. А сегодня приготовим классический французский соус, давший название множеству других своих вариаций. Но не холодный и не содержащий майонез. Именно таким он был создан когда-то французскими поварами. И во многих городах Франции он готовится так, но с небольшими вариациями. Об этом позже. А основные ингредиенты это луковица, лучше шалот, несколько луковиц или обычный репчатый, белое вино и уксус, сливочное масло для создания ру и в готовый соус, мука и бульон для создания кремового влюте, эстрагон, он же тархун, можно сухой, но гораздо лучше свежий корнишоны, которые можно заменить на каперсы, или смесь корнишонов и каперсов. Соль и перец, само собой. Подготовим продукты. Нарежем лук. Мелко нарежем. В соусе нам не нужны большие кусочки. В идеале это должен быть лук шалот. Для тех, кто забыл, это лук удлиненной формы, небольших размеров. Он более нежный. Но вполне можно использовать обычный лук. Далее нарежем корнишоны. Также будем резать мелко. Корнишоны или каперсы. Мнение различных французских кулинарных течений расходятся. Используют либо то, либо другое, либо смесь. Мы приготовим из простого. Будут корнишоны. Мелко нарубили и перейдем к эстрагону. Стебель его очень жесткий, нам нужны только листья. Они легко снимаются, достаточно пальцами провести по стеблю против шерсти. В руках у вас останется голый стебель, листочки будут отдельно. Кончик стебля тоже используем, он не жесткий. Листики мелко нарубим. В классике еще идет кервель, но под рукой его не было, это очень редкая зелень у нас. Далее уже приготовление. В небольшой сотейник насыпаем лук, добавляем вино, обязательно хорошее белое, и уксус, лучше винный. Включаем огонь и на малом огне будем тушить, помешивая. Пока жидкость не выпарится, а лук не станет мягким. Ни в коем случае не поджаривать. Как только жидкость выпарилась, а это где-то 3-5 минут, выключаем огонь и отставляем в сторонку. Будем готовить ру. На сковородке или сотейнике растопим сливочное масло. Ру – это бархатная основа соусов, классика французской кухни. Добавляем муку и помешиваем на малом огне. Ру бывает трех цветов – белый, золотистый и красный, в зависимости от степени зажарки муки. Мы готовим белый, он сначала взялся комками и теперь сам начинает покрывать поверхность сковородки. Пузырится. Дадим ему попузыриться. И как только начал менять цвет с белого, добавляем бульон. Обязательно горячий. Мы добавляем куриные, приготовленные из фюме. Французского концентрата бульона рецепт есть на нашем канале. Очень удобно, занимает мало места, натуральный и всегда под рукой. Для вегетарианских блюд можно приготовить овощной бульон или использовать любой мясной. В классике его добавляют порциями. Но как показывает практика, добавьте весь и хорошо перемешайте будет то же самое. А называется это по-французски велюте. И как самостоятельный соус, и как основа для других бархатный и нежный. Сначала крупинки рубль видны, затем растворились. А затем велюте стал напоминать суп-пюре. Пусть побулькает до 5 минут на очень малом огне и постоянном помешивании. И можно выключать. Добавим лук, тушеный с вином и уксусом. Затем добавим в него соль и перец по вкусу, корнишоны или каперсы и зелень. И перемешаем. Соус Ревиго Шуде готов. В переводе с французского горячая пышность. Сверху в готовый соус кладем оставшееся масло, оно растечется по поверхности и не даст образоваться некрасивой темной пленки. Дальше отправляете его в сторонку и готовите основы для салатов или можно просто намазать на хлеб. Салаты обязательно теплые, соус добавлять в них теплым. Это может быть жареное мясо с тушеными или отварными овощами, к примеру цветная капуста, брокколи или грибы или любые ваши вариации. На вкус он бархатный, с кислинкой. Вроде бы простой, но после первой ложки хочется еще. Просто загадочное наваждение какое-то. Приятного аппетита или по-французски бон bon аппетит ждем вас на нашем канале, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!